Для узора беру довольно толстенькую пряжу и спицы номер 6. Набираю для этого узора число петель кратное 3 плюс 2 кромочные петли. У меня набрано 20 петель, снимаю одну спицу и перехожу к вязанию первого ряда. Первый ряд будет еще не ряд узора, это будет установочный ряд. Его вяжу следующим образом. Первую петлю снимаю, это кромочная. Дальше петлю опять снимаю, нить, рабочую нить кладу на правую спицу. Вот так. Получается как бы накид у меня и петля на правой спице. Дальше 2 петли вместе провязываю лицевой. Обычный классической лицевой за правую ножку. Опять петлю снимаю, нить на спице. Опять 2 петли вместе провязываю лицевой. Повторяю эти два действия до конца ряда. Петлю снимаю, 2 петли вместе провязываю лицевой. Последняя петля кромочная, ее всегда вяжу лицевой петлей. Установочный ряд на этом готов. Разворачиваю вязание и перехожу к вязанию первого ряда своего узора. Это будет изнаночная сторона, поэтому узор будет начинаться с изнаночного ряда. Первую петлю опять снимаю. И дальше я смотрю, у меня идет одна одиночная петля, которая в предыдущем ряду была образована 2 вместе лицевой. Сейчас она у меня стоит изнанкой. Эту петлю снимаю, нить опять на правой спице. А дальше идет петля с нитью, с накидом, как бы 2 нити. Их провязываю изнаночной классической. Вот так. Опять петлю снимаю. Нить на правой спице, дальше 2 вместе изнаночной и продолжаю чередовать эти два действия до конца ряда. Снимаю, провязываю, снимаю, провязываю. Последнюю петлю опять провязываю лицевой. И снова разворачиваю изделие и перехожу к вязанию лицевого ряда. Это будет второй ряд узора. Первую петлю снимаю, это кромочная, и дальше повторяю все те же самые действия. Только по изнаночной стороне мы вяжем изнаночными петлями, а по лицевой стороне нужно вязать лицевыми петлями. Итак, я смотрю, у меня одиночная петля, значит ее я снимаю, нить на правой спице, вот так. Дальше идет петля с накидом, значит их провязываю вместе лицевой. Опять снимаю, 2 вместе лицевой, снимаю, 2 вместе лицевой. Продолжаю повторять так до конца ряда. Последнюю петлю опять кромочной. Чередую эти два ряда, изнаночный и лицевой, на нужную высоту. Таким образом, раппорт моего узора состоит из 2 петель и 2 рядов. Провязала я несколько рядов этим узором, и вот какая сеточка получилась у меня. Вроде бы похожа на резинку, но совершенно не резинка. Но все же этот узор больше представляет из себя колонны из крупных лицевых петель, разделенных вот такой сеткой. Петли эти крупные, потому что они провязываются через ряд. Посмотрите на технический рисунок этого узора. Вот такая вот у него изнанка. Тоже довольно симпатичная и красивая. На другой пряже, на более тонкой пряже, эта же сетка. Вот как смотрится
Вот такой голубой образец у меня тоже связан. Для перехода с этого узора, например, на лицевую гладь или какой-то другой узор, или для закрытия петель, я рекомендую провязать все петли, то есть восстановить число петель, которые я набирала в начале. То есть я провязываю лицевой, накид тоже провязываю и затем петлю тоже провязываю. В противном случае полотно по этому краю либо стянется, либо один узор стянет другой узор. А вот если провязать все петли, то ширина узоров останется равномерной. Большое спасибо за ваши лайки, за то, что пишете комментарии и задаете вопросы. Спасибо за внимание. Пока-пока.